проведем обзор микроволновой печи Midea с механическим управлением. Модель выполнена в трех цветах – белом, черном и серебристом. Кстати, у серебристой модели дверь полностью с зеркальным покрытием. На дверце микроволновок нанесено анти-тач-принт покрытие, которое минимизирует количество отпечатков пальцев и загрязнения поверхности. Дверца в данной модели открывается с помощью кнопки Easy Lock. Более податливый замок и устойчивые прорезиненные ножки позволяют с легкостью открывать дверцу, чтобы микроволновая печь не сдвигалась по гладкой поверхности столешницы. Управление механическое. Два регулятора позволяют выбрать время работы СВЧ до 35 минут и мощность микроволн. Максимальная мощность 700 Вт и используется для разогрева жидких продуктов. Дополнительная полезная функция – разморозка по времени. Установив регулятор мощности на минимальные показатели, вы самостоятельно выбираете время работы. Размораживать мясо или рыбу необходимо до частичного оттаивания, чтобы поверхность стала мягкой. Объем внутренней камеры 20 литров. Стенки камеры покрыты специальной эмалью высокой плотности Smart Clean. Такая эмаль с легкостью очищается от остатков пищи и жира, в разы упрощая уход за микроволновой печью. Микроволновая печь Midea обладает хорошим функционалом и отличной ценой, а лаконичный дизайн и разнообразие цветов позволяют вписаться в любой интерьер кухни.